И в продолжение темы. В Выборгском роддоме создаются все условия для комфортного пребывания и оказания всесторонней помощи матери и новорожденному. В 2018 году был завершен ремонт акушерского корпуса. На данный момент в плохом состоянии остается фасад. Работы капитального характера проводить на собственные средства медучреждения не вправе. В программу капремонта роддом не попал. Руководство рассчитывает на поддержку депутатов областного парламента. Смета у меня на ремонт фасада готова, она в пределах 7 миллионов, 7,5 миллионов. Я планирую обратиться за помощью, за финансовой помощью к нашим депутатам. Возможно, они откликнутся на наши проблемы. И, конечно, хотелось бы, чтобы вид родильного дома соответствовал внутреннему содержанию родильного дома.